И всем привет, ребята, с вами Данил и Титан Динамит. И сегодня мы поиграем в метель. Мы поиграем за Юджина. Ну, это можно не читать. Все, погнали. Такс, не понял. А где шпаргалка? А, вот она. Там же забыл. Так, отметочку. Все, погнали. Так, ржавый нож, то есть. Все, погнали. Так, а куда это? Блин, я забыл уже. Куда мне нужно это? Я не знаю. Ну, вот да, сейчас уйдет эта фигня. Сейчас придет? Вот это. Придет сейчас вот этот чудак. Здорово. А что мы тут делаем? Я видео снимаю. Привет. Что ты тут делаешь? Ничего нет. Все так. Ничего не на месте. Прикинь. А что будет если открыть? Не, ребят. Ладно. Погнали. Все, тихо. Так, заперто. Блин, я забыл уже, для чего это нужно. Вроде для вот этого. Нет. Блин, я не знаю, для чего это. Я забыл. Ребят, я забыл, простите. А, вот это. Так. 9, 3, 4 вроде. Не понял. Так, тут нужно освещение. Так, ребят, простите, я уже забыл, как нужно это делать. Нет. Походу? Что? Да нет. А что мне делать? Я не понимаю. Просто уже не помню. Блин. Я не помню, что мне надо сделать. Блин. Давайте еще раз посмотрим. Так, у меня есть тумбочка. Так, я закрою. У меня есть тумбочка. Вот. Это ржавый ключ. Вот ключ. А нож. И что мне с этим нужно делать? Я не знаю. Фух, ладно, погнали дальше. Что мне еще нужно делать? Я не выпал, как он открывается. Ладно. Так, что ж нужно сделать? Так, ну вот это я не знаю, как все делать. О, вот. Все, готово. Теперь можно код увидеть. А не, нельзя. Блин, как там включить код? Короче, все попробую. Блин. Блин. Блин, быстрей. Блин, закрывай. Блин. Ладно, давайте. Ребят, еще раз. Погнали.
Так. Где отмычка? Что тут? Нет. Отмычка вот здесь у них. Блин, я уже забыл. Где она? А, вот она уже. Все, погнали. Так, мне нужен ржавый нож. Так. Ключ? А фига мне ключ? Здорово. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все так, уходи уже. Вроде все. Ничего не на месте. Я тебя проверяю. Так, ладно. Посмотрим, что у нас тут. Да ничего у нас тут нет. Все, погнали. Все. Для этого нужно круг, веревки. Вот это. Блин. Зачем мне метла? Так, но мне нужен ключ. Это я знаю. Заперто на ключ. А как мне найти ключ какой-то, который мне не надо? Так. Дальше это. Я не знаю, что мне делать. Может это? Так. Сладенький. Так, может мне вот это нужно? Нет. Запертый ли ключ? А что мне нужно? Опа, все. Что мне вот это нужно? Нет. Моя нога! Блин, он идет. Да закройся. Не-не-не. Да блин, что мне это? Ребят. Давайте. Ладно, еще раз попыточкам. Пытка не пытка. Так, тут ничего. Вот отмычка. Все, погнали. Вот я вижу, все меняется. Да, тут все меняется. Мне нужен ключ от вот этой штуки. Блин, вот этот ключ. А потом что? Зачем мне этот ключ? Окей. Здорово, собака. А мне ничего нет. Ничего нет. Все, ложись. Короче, я буду спать. А как прыгать? Нельзя спать. Окей. Ну ладненько. Блин, забыл. Блин. Не я. А что? Это ничего не делает. Блин, не достали убивать. Кстати, мне не говорила эту же зону. Так, чего мне нужен ключ? Запертая на ключ. Капкан. Заперта на ключ. Допустим, я открыл. Да. Еще один ключ.
Ладненько, да. Все это может потом что не поможет. Так. Погнали. Это я ничего не включу. Может, чего-то тоже нужно сделать? Не знаю даже. Ящиком обман скотчем. Дверь на ключ заперта. Фух. Тут ничего. Тут ничего. Фух, ребята. Ну что тут сказать, что не пойдет уже. Диана! Куда она исчезла? Блин. Ой, Диана. Что мне нужно с этим Ну, я ключом делать? контракт этот заполняла. Хотела скопировать. И, наверное, куда-то дальше сдвинула. А нахуя ключ? Собачка появился. Блин, а нафига мне Да, мне ключ? историю куда-то надо. Ты где звонок? Ты что? Да Давай блин, всё, зачем я мне всё, ключ? я заканчивала. Короче, давайте пробовать. Ну, я эту... Я знаю только, это 3, нет. 3, 6. Спасибо. А что, 3, 4. Я не 3, знала. 4, 1. А, 3, 4, 6. Ага. Наоборот. 6, 4. 9, 3, 4. А, 9. 9. Да блин. Ну он же правильный. Блин, ребята. Сказочку. Блин, нет получения интернета. Класс. Я не знаю, как тут разглядеть. Тут ничего не видно. Ух, ладненько. Щиток закрыт. Я никак его не могу купить. Ну, открыть. Блин, ребят, я не знаю, что она будет так реагировать. Ладно, ребят. Ладно, ждем куда там. Что мне запишу ее? Не знаю, надо. Раньше это минуты 5 было. Блин. А все нормально там. Да, все нормально. Здорово. А чё? Я ничего не знаю. Привет. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Привет. О, открыл шкафчик! Какой шкаф? А чё это нужно открывать? Это мои вещи, дурак. Блин. Пипец. О май гад. Все заново. Все заново. А, стоять. Стоять. Чё, все? Так, а нафига? Что мне нужно тут? Так, тут. Что мне нужно тут сделать? Так, короче, бежим. Дверь открывай. А? Блин, шкаф нужно закрыть. Извините. А я ничего не делаю. Так, ребят, ждем. Маленькая. Чё? Блин, это что такое? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что? Нос? Носу? Фу. Блин, не сказал.
Вот дверь. Так. А что нужно там? Запертый ключ. Моя нога! Крыса! О, фига. Нет, я пойду сейчас свой купить. Закрой дверь, закрой дверь, закрой дверь. А, да, давайте. Смотри, Ян, тут Что, остатки вашего хозяйства, вот это, которое от Тара, и это, оно Где? есть, но оно все погрызано мышами. Мы же позвонили, они сказали, что только, ну, в нормальном виде, а А чё? Тара там А нет. чё такое? Съели от медведя, Я не помнишь, знаю, я тебе что показывала, там ничего нет. Такое Фу, нельзя ребят, ловить, короче, оно, я конечно, ага. осталось у нас. Блин. Привет. Хорошо, но оно есть по факту, ну, ты, есть по факту. Ребят, я сломал игру. Мы можем сфотографировать, показать, что это Всё, я сломал игру. Может так можно? Все, ребят. Я игру сломал. Все, ребят, я на вас. Можно приходить. Вот все. Че, попался? Ты просто завис на ровном месте. Так, ну хоп. Сейчас я соберу, мне просто надо Я собрать. не знаю, даже. Да, давайте. Да, он просто. А потом завтра пойдем на тот склад, Hello. сфотографируем, хорошо? А что мы Просто стоимся? сейчас Оля приедет. Давай. Это кирпич. Так, что тут нужно? Все, Записывай. коробка от тракта. Просто бери коробку, и это будет один тракт. Так. Да, тебе только. Так. Лампочки работают. Тут ничего. Не знаю, что со мной случилось. Так, тут... О, нож. Ржавый нож. А для чего мне ржавый нож? Скажите мне, пожалуйста. Для чего мне ржавый нож? Коробочка маленькая, а она... Нафига мне ржавый нож? Что мне нужно? Ржавый нож. Что мне нужно? Пилить там. Что нужно делать мне? А ты его там шагай. Ты меня никогда не доберешься. Понял? Чё? Моя нога! Чё? Ребят, чё? Моя нога! Здорово. Блин, ты сейчас убью. Собака. А чё? Ладно, я не могу ее убить. Собаку эту. Дурацкую. Блин. А что мне нужно делать? Так, сколько? Блин, ребят. Вторая запись не закончу, потому что мне процентов мало. Так, тут заперто с другой стороны. А что мне нужно? Блин, а я не помню код вот этой штуки. Блин, заперто на ключ. А, я стул могу взять. И чё? И куда я могу его поставить? Ну куда? Так, что это? Так, тут ничего. Тут рукоятки не поднять. Окей. Так. Щиток, так это... Ой, как хорошо. Если что, у нас обогреватель окей. вообще, да? Да. Ой, вообще Так, а живём. для чего мне стул, кстати? Мне кажется, ей нужен стул. А ну что ты? Почему? Блин, а чего мне нужно? Я что вот стул? Окей, пофиг. А для чего мне стул? Не знаю, просто поставлю. Фух, ладно, значит, так пойду. Ну что там я вложу? Да, я говорю, тротуарно выскакивает все равно. Мерзнет все. Так, тут Да, что? яблоко есть, будешь? Давай. Есть такое красное, а есть такое только не красное. Какое? Вот это, зелено-красное. Вот такое?
Или Да. вот такое? Вот это? Да. Так, ребят, и что мне надо сделать с этим? С этой фигней? Я не знаю. Ну, короче, ребят, во второй части мы все поймем. Всем пока, с вами был Данил и Титан Тимен. Всем пока-пока.